Неужели я так плохо выгляжу, что, что, мои деды должны были служить в НКВД? <связать> я же еще молодой парень, ну какие там НКВД? Э, смотри, здесь висит фотография в клубе, да, с, с, баннера Бандера. Я вам скажу так, ну, наверное, не очень корректно вы поставили вопрос, что украинский, э, западноукраинский регион, нет, это, наверное, восток Украины выглядит для вас немножко там кусочком России. Но это не так, поверьте. Ну, вы знаете, очень смешно слушать людей. Вот я сам родился и вырос в Донецке. Ну, очень смешно мне было слушать людей, которые говорят, в Донецке не любят украинский язык. Да у нас всю жизнь говорили на слушать. Может быть, они чистый украинский язык. Либо здесь мало людей говорят на русском языке. Да, мы все, как Семен Йосич говорил, мы все постсоветские ребята. Да, мы все родились там, ну не все, сейчас уже очень много молодых ребят, все родили, ну многие родились в Советском Союзе, ну так мы же учили русский язык. То, что меня с детства, со мной с детства разговаривали на русском языке, это же не означает, что я не украинец. Поэтому для меня лично, знаете, политика, история, ну я честно скажу, я не очень силен в истории. Знаете, мне бы вот сейчас разобраться и думать о будущем, зная, конечно, историю, но настолько это, знаете, все запутано. А у нас политика, хотя, ну, шоу можно посмотреть, там, включил телевизор, пять минут посмотрел, и там на ICTV там, Это женщина, это женщина, два политика. Это, то есть для меня это ну, не более, как, знаете, отключиться от футбола, посмотреть, э, как толкаются в верховной раме. А то ради чего, для, для чего не толкаться. Поэтому, э, поверьте, никаких проблем... Но ну, сейчас я, честно, приятно удивлен, ко мне подходят люди на улице, поздравляем, меня-то поздравляют, да, я пока их поздравить ни с чем не могу, еще ни одной игры не сыграю, а меня поздравляют, это достаточно приятно, но и во Львове, во Львове Донецкий парень, хотя, ну какой же я Донецкий, как песню, вы помните, ну я адрес не дома, не улица,